Я пропишу звук на телефон. Нету? не ложи, ложи руку, мы звук пропишем так, протянем, я на телефон запишу. Все, делай вид, что ты опустил, и все, не, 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 это. <питاذ> давай, давай. Перешел все грани. То есть ты о ней знаешь? А Уже? А раньше? Ну что, ты они ней раньше? Не. Вообще что? Ну хорошо, она же это начала делать не сейчас. Олег, ну, а скажем так, начальник, все руководители, всего-всего, отложили. она. Ну так и что, для чего они поставлены? Они поставлены? Ну, иди сюда, иди. чтобы мы сами Я не знаю, uh, то есть, ну, как бы, то, как реагирует... На которые ты что ну, запомнил должен каждый на часть давать и другого Если не сможет считать очень часть. Пять, они в любой, ситуации, в любой ситуации это переход гнета. Переход. Переход гонит, потому что есть люди, которые... Ну, они отделены по жизни. Она на них посетка. Она заслуживает наказания. Об этом речь идет. Она заслуживает наказания. ну я Потом сниму того, кто... А, а ну, там ее... А мы с снимаем. А, это что зависит? Ну, заходя снять это. Сейчас наш вагалист. Ну, ее не снимают. Ну, пока а что она начинает, может, там где-то бегают. Это я понимаю, что она бегает и решает. Это само собой. Но ее же не снимают. Тут момент в другом. Не в том, что она бегает решает, а в том, что она бегает и это решает. Вот в чем дело. Потому что при наличии такого кипиша, такой пас, ну вообще как? Нет, ну зачем? Это моя изначально работа. Это твоя работа адвоката, там, юриста. Твоя работа что-то делать для того, чтобы защищать своего клиента. Правильно? У тебя есть клиент. У меня тот же самый клиент. Мой клиент – это зритель. Это, это тот мой клиент, который у меня есть. Каким образом я могу со своей стороны брать и, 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 и закрывать. Полтавский. Какой полтавский был? Ну, на Украина. Ты гибко видел в последнем? Ну, какой полтавский был? ну, все равно ну увидел. Ведь... Напротив меня стоит. Все сидит на выборах, потому что я не знаю, что другая, спорил, не обязательно Ну, Что обратить вчера... внимание, вот что обратит меня, не обратит. Нет, так Тагибка, как это, не обратите внимание, Тагибка через месяц дает мне э, лично, вот мы с ним запланировали э, интервью, лично он не трет тему по поводу того, что вот через ты ко мне приходишь, я тебе даю полный расклад по ней, что сделано по ЖАБО, от начала и до конца, в частности, и в общем по инвалидам, потому что получается это частный случай, ты сам говоришь, да, потому что такое во всех областях, логично, а просто нет. Таким образом они это законодательно, нормативно, они это все изменят? они планируют изменить положение МСАК и в вот это положение убрать позицию относительно того, что те люди, у которых навыликованы, они должны... Надо там. И... А. Так не возьмут больше. Не возьмут. Ну, понятно. Да, мы сняли, Конечно. А вот, соответственно, до закона на галах вот, нет, да, Нет, такое вот, ну, плачу, что особо такой, каким-то ступанным, не валит, мать. Продолжат все. Ну так хорошо, но они же уберут это. Понимаешь или нет? Да, это не в законе. Да, не Нет, оппозиция не из Ну не в законе, в положении в том, же. Про инвалидов. Закон про инвалидов, но это не в законе, это в положении про ну, я там лично читал, потому что мне вот, когда сказали, что это я просто когда-то я читал, я просто возмущался. Я когда посадился... Да, да я, я садился когда-то с фондом так, да, с инвалидом. Я, ну, мне где-то Просто я перечитывал всю нормативу. У меня попалось, и я просто... Ну, это меняется на уровне Верховной Рады. Нет, на уровне Кабмина. Это на уровне Кабмина все. Это, это делается, кадмина. это постановок Админа, и это делается с разнесением изменений через заседание Кабмина. А там оно очевидно, и все об этом говорят. И министр здравоохранения об этом говорит, и в Египте об этом говорит, что там все уже там не стоит. Там подумал, Если да, то мы будем думать, что это все опровергнуть, тогда... У еще больше разговоров, можно будет больше что тебе рассказать. И Сережа вчера что-то рассказал. Что Сережа что? мне не рассказал. Сережа мне рассказал о том, что ты приехал по часовой связи. Ты все не сказал. Ну, в принципе, он не театр. Сережа был не театром? Ну, там. как бы он, блин, загрузился, но он сам а. убрал. Это вообще. всего. Вот. Поэтому, как бы я туда с тобой поговорил, все я поеду. Вот а основание чего ты думаешь, что он сам это рассказал? Потому что немножко мне определил. Оно настроено на Потому что я нет, нет, его может он ценнее Вчера его не было, если он подал э, вчера в прокуратуру заявление. Алтавиц? Да. Значит, он... Он, он? он. в Киеве. Так, ну, как он в Киеве, если... Ну, вот этого я уже не знаю. Я уже не общаюсь. Ну как, видимся, привет, привет. Я сейчас перезвоню, одну секунду. Э, смотри, короче, момент следующий. Значит, э, э, изначально позиция. Жабо – это тот человек, который перешел грань, еще раз повторюсь. Я с этим согласен полностью, от начала. Это тот человек, который заслуживает наказания, я. И это наказание, оно ну, абсолютно ну, логично, это возмездие. Потому что ну, человек перешел грань и творит знаешь что. Я понимаю, мы все с тобой прекрасно понимаем, как решаются вопросы из мента. Иллюзия, это есть но не в том дело. Ты сам понимаешь приказ, что она заслуживает. Ты бы в этой ситуации что делал? Взял денег? Возможно. При условии того, что она беспредельничает. Конечно, потому что она эти же, да, чтобы ей ничего не было, и будет дальше. Я не, думаю, я не думаю, реально, что ты... И она, другой, будет И так же сам. И уберусь все. Но она все равно. Ты она уберись. Уже не тем. И что она дает еще 30 тысяч долларов? 3600 балабатого она сейчас делает для того, чтобы это все было? И ты думаешь, что она не так же так же не работает? Нет, что она также не будет работать дальше ну, я думаю, что она приутихнет чуть-чуть, потому что ее это очень сильно блин напугало. Но он был весь, но ушел. Поэтому я не знаю. Ну, значит, смотри, э, позиция такова. Во-первых, э, вопрос, э, вопрос в том, как она будет совести дальше, это первая позиция. Это первая позиция, которая самая важная. Ну, там, смотри, и он, он, он будет не я И, и с кем говорить, говорить. Это, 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 жабо. жабо хочет у нас встретиться. Ну, это гарантия, что дальше это все не пойдет. И это скажешь, все хорошо. Ничего дальше не идет. А там дальше как с ней договориться? Не договориться. А сейчас ты? смотри, гарантии... Э... Не договоришься, значит... Нет. Если договоришься, что... Значит, гарантии может в этой ситуации выступать, учитывая то, что ты являешься посредником с, с Антоном, ну а так оно и есть. есть ситуация, что это Антон. Поэтому а уже сейчас тогда. Сейчас уже и... Сережа и мне не ничего получается. об этом не говорит. Если Сережа мне ничего об этом не говорит, то значит у меня вопрос. То есть получается, я на данный момент вижу, есть Жибо, есть Антон, есть ты. Я правильно понимаю? Да. То есть ты, получается, посредник Нет, в этой ситуации между мной и ты, получается, посредник между мной и между он в этой ситуации. Вот этот не разговор. Пусть он приезжает и с ним будет. Да, пусть приезжает, да, думаю, вот сейчас. А это следующий разговор. Вы знаете, как ходить на другую Что такое на ну так мне вопрос, но ты перекинешь, да, ты ну, просто. Ну, не общаться, Хорошо, я сейчас, я хочу а купить а карточку. Я, а я... -то. Как? То какого? Чтобы Хорошо, я, вот это я понял. Я тебе должен скинуть номер мобильного телефона, ты должен скинуть номер мобильного телефона. Ты Ты можешь не скинуть, а свой, а хорошо, не на вопрос, на вопрос, вопрос, не вопрос, хорошо, хорошо. Все, все тут не то, что там я тут, тут просто... Но момент, но момент в следующем... А я до конца. Я это понимаю. Мы уже на этой таким... Почему бы мне не упустить? Я же говорю, она... Не, вопрос, вот, вопрос не в деньгах. Есть вопрос изначальный, не в деньгах вообще. Есть вопрос в том, как она себя будет вести дальше. Мы видели тебя, ты там, сказать, уже блин, значит, открывать просто поставщик. Что вообще? Ты... Почему это я Что Что просто, да ебался, блин. Подожди, а да давай, стой, тихо. А ты, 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 ты бы, ты, так себя не вел? В суде, не перед камерой. Подожди, в суде, ты в суде. Суд, суд публичный у нас, он у нас отпытывает? Ну, открытие, да. А, но но открытый. для того, чтобы... В суде, и судит, и в суде, в суде. Ну, та... я по Ты в суде ведешь себя точно, точно, точно так же, я уверен. Ты в суде ведешь себя точно так же. До ты второго. точно thinking. так же торбишь. До второго предупреждения. Потому что третье предупреждение. Я не отрезал, и пересматриваюсь. тебя. тогда успокаиваюсь. Стоп, ты точно так же. На моем месте ты взялся точно так же. Если бы ты был журналистом, ты бы заехал в Оволю и Косыку, ты бы включил суд. И по суду бы ты их разносил, чертова мать, мать. Все, Все договорились. <постанкология> Подожди, <да? постанкология>